существуют сейчас в мире обстановки, все вопросы безопасности энергоснабжения, продукты питания, последствия мирового финансового кризиса, пути реформирования существующего в мире экономического режима и торгового порядка, реформирования всемирных финансовых институтов и договорились о продолжении консультаций между нами в рамках «восьмерки», саммит которого будет создан в Италии в следующий месяц. وفيما يتصل بعلاقتنا الثنائية وقد وقعت اليوم مع الرئيس ديمتري ميدفيديف اتفاقا لترفيعها لمستوى المشاركة الاستراتيجية في خطوة تعكس الحرص المشترك على تعزيز التشاور والتنسيق فيما بيننا على المستوى السياسي وتدعيم التعاون القائم بين البلدين في مجالات الاقتصاد والاستثمار والتجارة والطاقة وغيرها من المجالات ذات الأولوية. Что касается двухсторонних отношений, то мы подписали сегодня с господином Дмитрием Медведевым договор о повышении уровня двухсторонних отношений до стратегического партнерства. Этот шаг отражает стремление двух стран для укрепления консультаций и координации на политическом уровне и укрепления сотрудничества между двумя странами во всех областях экономической, инвестиционной, торговой, энергетической и других областях. إن قمتنا اليوم تزيد من ثقتي في مستقبل العلاقات المصرية الروسية وفي قدرتنا على مواصلة العمل سويا من أجل سلام واستقرار الشرق الأوسط ودفع علاقات التعاون بين بلدينا لآفاق جديدة.